Всем привет! Меня зовут Асия. Давай громче. Всем привет! Меня зовут Асия. Улыбайся. Всем привет! Вы на канале Хотите летите. Меня зовут Асия. В Анталии множество красивейших природных мест. Мы с вами давно уже нигде не были, поэтому сегодня мы приглашаем вас на прогулку по водопаду Верхний Дюден. Находится он в Кипезе. Добраться можно из центра на автобусе МК-80 или МК-80А. Вход взрослым 5 лир, ученикам 3 лиры и детям бесплатно. Здесь множество смотровых площадок, есть кафешки, как обычно, туалет, питьевая вода. Кроме того, вход на сам водопад вы можете пройти через пещеру. Вход очень узкий, глубокий, интересно. Не буду много говорить, давайте вместе посмотрим на эту красоту.
I'm feeling high. I'm feeling high. I'm feeling high. I'm feeling В общем, водопад Верхний Дюден понравился нам больше всего. И если вы будете в Анталии совсем недолго, и у вас будет возможность посетить на выбор только один из водопадов, Дюден, который в Ларе, или Верхний Дюден, то посетите лучше Верхний Дюден.
потому что он большой, здесь огромное количество кафешек прямо на берегу горной реки. Горную реку вы видите прямо рядом, и она такая бурная, живая. В общем, советую вам посетить именно этот Дюден. Вот это все происходит из-за этого. Санира перейти по колу. Сейчас начинается плохое поведение. Надеюсь, вам понравилась очередная наша видеооткрытка. Будете в Анталии, обязательно посетите это место. Здесь красиво и очень свежо. А мы с вами прощаемся до следующих наших видео. Всего доброго!